Всем привет! Мы с мужем купили вот такой дом. На начало работы дом построен просто из ракушки. Есть планировка, но она очень неудачная. Наша задача состояла в том, чтобы снести минимум стен и воздвигнуть тоже, при этом сделать максимально функциональный и удобный дом с двумя детскими, кухней, совмещенной с гостиной, и мастер-спальней. Крыша у нас нуждается в доработке, есть профнастил, какое-то утепление, но на этом все. Подписывайтесь, будем вместе следить за изменениями.